oh yeah. голодные ходят, а ты ходишь фотографировать. Ты, ты, ты вонючий. Я живу, я зубы себе не могу поставить. Так, я даже на а вы, вы, вы переименовываете улицу? улицу. А это... Жуков был и есть великим полководцем. Каким великим? Него... Он угробил Мы 300 косапок, 300... которые а сюда нам приезжают сейчас, воевать. Вы знаете, нам а сейчас горы. пятка зачешется след Москвы. Да. Да, Путин виноват. Да? Да. Маршал Жуков – это кто у нас? Маршал Победы. Он принимал парад Победы в 1945 году. Он подписывал капитуляцию 8 мая, капитуляцию фашистской Германии. Это наш герой, понимаете? Это наш герой. У нас нет героя Бандера, Шухевич. Это у них герои Бандера и Шухевич. По закону все, кто боролся с фашизмом, с нацизмом, не подлежат. Понятно, я тоже Перемина, слышала да, по телевизору не такое. Это, да, да, минуту, я тоже это макс. слышала. Что... Кто воевал, кто участвовал, э, кто этот как ее защищал нас... союз, бывший, мы были в союзе. Э, их не трогать эти улицы, не переименовывать. Тем более наши улицы уже переименовали раз, сколько второй, можно, сколько да, можно. Да. В Киеве сделали э, Венежка, выс... Это, сотню. Пожалуйста, Венежка. давайте останемся мы да. маршала Жукова. Они у нас забирают да. все. Они у нас забирают да. язык, родной русский язык. Теперь русский школы не найдешь в Одессе. Он была 82 русская, а теперь там будет только украинский язык. Понимаете, это не годится. Они забирают наших героев. Что это такое, в конце концов? Хотят они во Львове, в Тернополе, Бандеру, Шухевича этих убийц. Пусть называют. Мы же не едем туда, не сносим память и не называем им улицы. Просто На, на, наразі ми вчора з'явилося повідомлення в соцмережах, та були розклеєні листівки стосовно того, що будуть тут збори стосовно проти перейменування проспекту на проспект Небесної Сотні. Деякі люди вважають, що треба залишити назву проспект Маршала Жукова, хоча це суперечить закону, вулиця вже була перейменована, і так а, а, Жуков припадає під дію закону про декомунізацію. Жодного законного способу повернути стару назву немає. І ми тут для того, щоб, по-перше, попередити адміністративний правопорушення, тому що люди збиралися перекривати дорогу, а по-друге, показати те, що все ж таки в Одесі є трошки інша позиція і проставляти людину, яка, через яку загинуло багато мільйонів людей, по принципу, що жінки ще не понароджують. Ну, просто таким людям і вулицям з такими назвами в Одесі не місце. Наскільки вони повідомили перекривати вулицю? Чи буде поліція перешкоджати цим діям? Наскільки мені відомо, перекриття ніяких не планується. В даний момент відбувається мирний мітинг, і буде таким, ми зробимо для цього все можливе. і вот все. Люди мають право зібратися і виявити свої волі і влияние мирним способом. Список. Это да. улицы против да. переименования да. улицы Одессы. Я поняла. А куда его потом будут передавать? Да. Куда, да. Потом будут передавать? Да. Да. куда они там? Да. Почему да. улицы переименованы? А то, боже, небесная сотня вам просто будет до перегорла. Давайте говорить своими, да, вот так. Ватница.